с 30 декабря, согласно моего приказа, весь личный состав полиции Донецкой области переведен на усиленный вариант несения службы. В чем это будет выражаться для жителей области и для гостей нашей области? Это в том, что на улицах наших городов будет увеличено количество нарядов патрульной полиции, будет увеличено количество нарядов полиции районных территориальных подразделений, увеличится количество сотрудников полиции на блокпостах и на автомагистралях нашей Донецкой области. Будет активизирована работа по проверке автотранспорта, людей, которые вызывают подозрения. И, конечно, увеличено количество сотрудников полиции, непосредственно несущих службу на автовокзалах и вокзалах. Для чего это сделано? Для того, чтобы не дать лицам заинтересованным дестабилизировать ситуацию в нашем регионе, провести теракты, либо подготовку, либо уже непосредственно сами террористические акты. Я думаю, что полиция Донецкой области с этой работой справится, и жители нашей Донецкой области встретят с улыбкой на лице и Новый год, и Рождество. Буквально сейчас мы были на линии разграничения непосредственно в Маринке, в Красногоровке, в Волновахе. Обстановка там стабильная, придерживается режим тишины, за исключением редких выстрелов, одиночных выстрелов, люди себя чувствуют спокойно, и буквально мы были где-то час назад в одной из семей в Маринке, уже не обращают внимания и забыли о чувстве страха, о том, что будучи в городе Маренко, либо в Красногорке, с ними может произойти какое-либо происшествие. Так говорит о том, что все-таки полиция работает, работает совместно с Национальной гвардией, с вооруженными силами Украины. На данный час можно характеризовать обстановку на территории области довольно спокойной, стабильной. У нас продолжается снижение роста преступлений. Прежде всего, еще раз хочу отметить слаженную работу всех этих подразделений, которые я назвал.